Здесь начинается Ялта. Из морских волн поднимается этот город, которому уже 150 лет. Это ворота в удивительную страну, дающую радость всем, кто становится ее гостем. Одной из самых известных крымчанок современности является София Ротару, легендарная и любимая миллионами певица. В 1988 году Ротару было удостоено название Народной артистки СССР. Творчество Софии Ротару было неоднократно отмечено почетными званиями. В 1973 году ей присвоено название Заслуженная артистка Украинской СССР. В 1976 Народная артистка Украинской СССР. 1983-м народная артистка Молдовской ССР. Лауреат премии Ленинского комсомола, герой Украины, кавалер Ордена Республики Молдовия. В 2000 году Высшим Академическим Советом Украины признана лучшей украинской эстрадной певицей 20-го столетия. Сегодня София Ротара является гражданкой Украины и почетным гражданином АР Крым, а также города Черновцы. Здесь жили Бунин и Горький, Куприн и Чехов, художники причудливых впечатлений, гении удивительных слов. Они творили здесь свой мир, простой и чистый, как звук струны. Проживает в Ялте и в Киеве. В репертуар певицы насчитывает более 400 песен на русском, украинском, румынском, молдовском, болгарском, сербском, итальянском, испанском и английском языках.